Привет! В этом видео расскажу о своем опыте использования магнитного звукоснимателя Fishman. Он идет сразу с микрофоном к нему на ножке. Расскажу, как это влияет на звук, зачем это нужно и стоит ли оно того. А пока послушайте, как он звучит. До этого Fishman у меня на гитаре стоял подобный датчик, тоже магнитный и с микрофоном, но с AliExpress. На него есть обзор отдельно. И вот этот Fishman стоит в 5 раз дороже, чем тот, что с AliExpress. Надо выяснить, стоит ли оно того. Но мало того, что он дороже, так его еще не так легко найти. Я долго искал, везде нет наличия. Спасибо ребятам из Лютнера, это официальный дистрибьютор Fishman у нас, я к ним обратился. Они предоставили мне вот этот датчик, потому что еще с AliExpress у меня были определенные проблемки, вопросы, о них тоже поговорим. Ну и плюс я его еще видел, что используют Александр Мисько, Джон Гом, Сироткин. Короче, я подумал, надо попробовать. Как и большинство магнитных датчиков, он очень просто ставится. Единственное, что вам нужно будет просверлить, это разъем. Если у вас еще нету здесь разъема, все, провод ведем, и здесь он прикрепляется такими, просто винтиками, прикручиваем, и все. Главное, надежно закрепить провод, который идет внутри гитары, потому что датчик же с микрофоном, и если провод будет где-то там болтаться внутри гитары, это будет очень хорошо слышно. Работает все от батареек, как типа для лазерной указки. Соответственно, у нас микрофончик на ножке гнущийся, очень надежно так гнется, прям фиксируется и не болтается. Есть тумблер, который отрезает нижние частоты, об этом отдельно поговорим. И есть крутяшка баланса между магнитным датчиком и микрофоном. Соответственно, можете замиксовать на ваш вкус. В чем смысл вообще сочетать вот этот магнитный звукосниматель, который снимает звук исключительно со струн, как на электрогитаре, и микрофона, который снимает звук всего. Послушайте сейчас отдельно звук магнитного датчика, сейчас отключу и вот этот микрофон, и внутри гитары, чтобы вообще только вы слушали сухой сигнал в аудиокарту магнитного датчика. Послушайте. Звук получается очень близкий, как будто я не то чтобы внутри гитары, как будто я внутри струн нахожусь, вот внутри струны, и это все очень сухой звук. Это не очень естественно звучит, но на сцене, когда вы в зал этот звук подаете, то это является плюсом, он как бы проталкивается через акустику до людей, и это слышно. И особенно вот бас, послушайте, какой плотненький бас получается. И очень хорошо мелодия читается. Когда что-то сольное играем. Тоже это очень хорошо читается, но естественности не хватает. А сейчас я выкручиваю наоборот, только микрофон внутри гитары. Как вам звук, а? Мне кажется, сильно более естественно стало, но немножечко чересчур бзякающий, но это мелочь. Сам характер звука все-таки не на 100% естественный. Он все-таки немножечко такой коробчатый, бокси, что называется. Почему? Потому что мы же привыкли слушать гитару не изнутри, а вне. И микрофоны ставим вот с внешней стороны гитары, а не внутрь засовываем обычно на студии. А здесь микрофон все-таки внутрь засунут.
И поэтому вот этот звук не совсем такой естественный. Хотя, конечно, сильно лучше, чем просто магнитный датчик и все вот эти... Все призвуки, за что мы так любим акустическую гитару, ее звук, когда пальцы касаются струн, скользят по ним, когда струны касаются ладов и так далее, все это передается благодаря микрофону. И, конечно же, наша любимая перкуссия. Если я, наоборот, выкручу, как было, только магнитный датчик, вообще без микрофона, то будет так. Это что касается звука, но есть такая штука еще как удобство использования. И на сцене микрофон, например, легко заводится, потому что через колонки звук опять попадает в микрофон, из микрофона опять в колонки, и начинается эта петля, начинает гитара визжать и так далее. А магнитный датчик вообще не заводится, но не такой естественный. И поэтому как раз вот эта ручка, она истинно, как говорится, где-то посередине. Она дает нам лучшее из обоих миров. А если отключить микрофон и эквалайзером срезать вверх, так у нас вообще будет джазовая гитара. Почти. У магнитного датчика еще есть небольшой минус. Вот сейчас вот послушайте, только микрофон. Теперь я добавляю магнитный. Сейчас магнитный на максимум, микрофон на нуле. Слышите, такой электрический фон. Он от того, что близко очень магнитный датчик находится к другим магнитным электрическим полям, потому что здесь куча девайсов электронных, очень близко к нему находится. Там аудиокарта, свет, компьютер, одна камера, и это все очень близко. Но на практике, скажу, на концерте у меня было такое, наверное, один раз, может быть, 2 раза, чтобы я прям слышал, как это, этот фон я бы слышал, где была не очень подготовленная площадка, или слишком близко были мониторы, она была маленькая. Короче, это вот один раз меня беспокоило, и то где-то на фоне, это только меня беспокоило, зрители, конечно, это не заметили. Но, и это и не реальные концертные условия, потому что вот так вот, когда у меня только магнитный датчик, я не использую. Вот слушайте, я сейчас делаю 50-50, и фончик где-то вообще на заднем плане. Зачем нужен этот тумблер? В одном положении он срезает низ на сигнале с магнитника, а в другом положении он срезает низ на сигнале с микрофона. По умолчанию я бы оставлял срезание низа на сигнале с магнитника. Почему? Потому что пусть микрофон звучит во всю свою полную силу. Но на концерте бывает такое, что заводится низ именно через микрофон. Он получается такой бубнящий, и когда это все летит в зал, каша получается, честно говоря. Дернули тумблер, микрофон стал звучать чище, без низа бубнящего, а сам низ компенсируем сигналом с магнитного датчика. Вот в этом как раз плюс вот этой синергии между магнитником и микрофоном. И, конечно, это классный вариант, если вы поете. Это универсальная штука. Недаром я упомянул про Сироткина. Смотрите, вот вы поете, например, один, просто ваш голос и гитара. Накрутили 50-50 между магнитом и микрофоном. Получилось так достаточно естественно. Гитара своими частотами все, что надо, заполняет. Так как вы один на сцене, скорее всего, будет легко отстроить так, чтобы не заводилась гитара через микрофон. И это будет звучать богато в целом, да? Тембрально богато. Но если вы в группе,
то вы выкрутили так, чтобы магнит только был, без микрофона. Конечно, гитара через только магнитный датчик будет звучать менее богато, но это компенсирует остальные инструменты вашего состава. Зато вы будете прорезаться сквозь микс, и не будет проблем с саундчеком, не будет проблем с заводкой, микрофона нету, и вы просто чешете и поете. А что если мы хотим записать датчик, но хотим по-своему обработать сигнал с магнитника, да, струн, и по-своему обработать отдельной дорожкой сигнал с микрофончика. Хотим, чтобы это двумя отдельными дорожками шло. А разъем у нас в гитаре один. Как быть? Вот этот датчик позволяет это делать. Мы берем такой кабель, который с одной стороны обычный джек, но стерео, то есть есть левый и правый канал. А с другой стороны два моно. Еще это называют Y кабель, потому что вот видите буква Y. Втыкаем это в гитару, и у нас получается здесь сигнал с микрофона, а здесь сигнал с датчика. И мы это можем поэкспериментировать. Ну вот сигнал сейчас просто в линию послушайте. Включаю перегруз только на магните. Получается звук и перегруза, и естественная гитара тоже. Вот с микрофона чистый звук все-таки остался. И как будто бы два гитариста, один на электрогитаре, другой на акустике, играют одно и то же. Такой на самом деле ход использовал Джон Батлер. Возможно, вы видели его по его известному очень, особенно в фингерстайле, видео Ocean, по этой композиции. Очень эффектно. Но когда он играет и в группе, возможно, и сольно тоже, он подключает свой магнитный датчик отдельно через маршалловский усилитель, а сигнал, который выдает, так сказать, акустический звук, он подключает отдельно. Вот такая вот у него тоже сложная схема, но благодаря этому вот он играет с перегрузом. Этот датчик то же самое позволяет делать, и почему бы нет? Тем более можно это включать-выключать, соответственно, играю какую-то часть на чистом акустическом звуке, а потом бац, перегруз. Вместо педали перегруза мы можем брать любой эффект для электрогитары, как будто, да, потому что это магнитный датчик, как на электрогитаре, и, соответственно, это будет хорошо работать. Не надо туда опускать микрофон, потому что если микрофон еще пропустить, то будет каша. Но микрофон мы можем отдельно пустить, ну, чисто, не обработанный сигнал, и это будет чистый, хороший, естественный звук акустической гитары. И вот это вот сочетание одного и другого с эффектом может очень интересные плоды давать. Обычно я проповедовал такую тему, то что датчики любые там с микрофоном, без, все, что там накручено, дорого, недорого, любые датчики, все, что в гитару устанавливается, это исключительно для сцены. Записывать это не надо, потому что любой микрофон будет звучать естественнее, чем датчики. Но когда я нарулил на нем все, что хотел, возникли некоторые сомнения насчет этого тезиса. Может быть, даже будет это круче звучать,
чем микрофон. Давайте я сейчас сделаю прям АБ-тест. Одновременно буду играть, и будет запись и на микрофон, и на датчик. Буду переключать между ними, и послушайте, какой вам вариант ближе. Обязательно напишите в комментариях, что думаете насчет этого теста, стоит ли использовать на записи, не только на концерте, на записи. Или все-таки, если хочу записать гитару, то все-таки лучше это сделать на внешний микрофон конденсаторный, как это обычно и делается. Напишите. Какие минусы я нашел? Ну, о первом я уже говорил, то что он ловит иногда поля и добавляет такой фон, о нем мы уже поговорили. Это минус не конкретного датчика, а в целом такого типа звукоснимателей. А конкретно этого датчика минус вот в чем. У него здесь провод несъемный. Из разъема провод идет, и он сразу впаян в корпус. Если бы он не был впаян, был бы просто мини-джек. Датчик было бы очень легко снять с гитары. Это удобно. У меня несколько гитар, например, да, и я знаю, что вот хочу выступить с этой гитарой сегодня. И я просто на все гитары вот этот кабель закрепил, куда захотел, туда воткнул, потому что, ну, он очень легко снимается, очень легко ставится, если бы не вот этот провод, который не отчпыкивается. И на этом минусы закончились. Все. Для меня все остальное только в плюс. Качество звука, сборки, автономность. Как раз к вопросу о том, стоит ли за него переплачивать в 5 раз больше, чем за датчик с AliExpress, да? Давайте об этом поговорим. Микрофон здесь сильно лучше по звуку, и то, что он на ножке, тоже дает большой плюс. Сам магнитный датчик лучше настроен в плане того, что громкость каждой струны более сбалансирована, более ровная. В том, что с AliExpress первые две струны, они были сильно громче. К этому можно было привыкнуть, но вот здесь этого не нужно делать, все они более-менее ровненько. Самое главное — это качество сборки. Смотрите, тот датчик с AliExpress ставился так, что у него здесь были такие рога. И когда ты ставишь заглушку, она не очень хорошо встает, во-первых. А во-вторых, если ее задеть, или задеть сам датчик, немножко отходит батарейка, и получается пердеж звучит. Это было не круто. Возможно, это было в моем экземпляре, ну, такая вот фишка. Но в целом, судя по отзывам людей, которые писали мне, моих подписчиков, типа: Макс, а что у меня это не работает, а у меня что-то то не работает. Производство было нестабильное, и вот качество было, ну, 50-50. Поэтому я решил сменить его на вот этот более солидный. Стоит ли это того, чтобы в 5 раз больше переплатить? Ну, наверное, нет. Но если вы профессионал, то да, не хочешь, чтобы на концерте где-то, когда ты задел датчик, там отошла батарейка и в зал пошел пердеж. Если же исключительно для дома, чтобы просто там познакомиться с миром примочек, эффектов, как вообще какие ощущения от игры через комбик на гитаре, то да, вариант с AliExpress, да. Но если что-то более как бы профессиональное, более надежное, более качественное, когда мы это масштабируем на большой концертный зал, то вот это вот вообще, ну, без вариантов. Для меня просто
отлично. И, конечно, датчик с AliExpress не может похвастаться разделением сигнала с магнитника и сигналом с микрофона вот поканально, что вы там шаманите уже дальше. Хотя это не было моей целью, это вообще такая задача очень специфическая, но площадка для креатива есть. Кстати, если хотите послушать еще больше примеров, как я играю на этой штуке, как она звучит, то я записал отдельный ролик с примерами, и он на YouTube-канале Лютнера. Лютнер — это компания, которая, собственно, возит эти фишманы, у которых я этот датчик и нашел. Не так легко его найти, если хотите его найти, то, как говорится, спрашивайте в магазинах города. А если вы сейчас в целом выбираете, что там, какую электронику установить в гитару, какие примочки, то у меня много контента на этот счет, в том числе обзор на этот датчик с Алиэкспресса тоже есть. Все смотрите в описании. И спасибо, что досмотрели до конца. Пишите свои комментарии, лайк, дизлайк, все приветствуется. Подписка тоже.